Всем привет, дорогие друзья, с вами Воровой канал Жека. Сегодня играю в MLG Bird. Ну что ж, начнем. Так. Вот видите, ненавидел лагай почему-то. А ну так. Фак. Это нормально пока. О, слушай. Так. Наша. Это набрать 100 и, блин, с такими лагами невозможно. Набрать 75, я запишу, не знаю, с такими лагами невозможно. Конечно, набираем 50. Может. На 50 лучше. Я закончу видео. Не знаю. Лаги большие просто. На видео. О, иллюминация. Теперь я точно наберу 53. Что? Почему не 50? Какой фильм всегда было 50? Что за херня? Фак, это как не заколебал уже. 2,50, быстро набирай. Он хоть энергетику выпью. Снуп Дог. Это что он? Это из-за Снуп Дога. Мне кажется, я добил до 50. Да, я дошел до 50. 70 набрать, 75 набрать. Давай, даже 100 возможно. Да. Ровно 75 людей. Все, на этом видео заканчивается. Алло, я так и хотел ровно 75. Я не специально умер. Я нечаянно умер на 75. Я этому рад. Наконец-то. Ладно, всем спасибо за просмотр. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Удачи, пока-пока.